дня. Давай назад! Там ничего не поупадало. Что-то, блядь, где-то со мной. Надо подвеску глянуть. Что-то, мне кажется, где-то как-то ее сильно прям. Посмотришь, тысяч на 20 насчитают и будет. Давай! Охуенно! Я понял. Пиздец. Весело. Засадили сначала вон ту. Решили на это прям на ходах проскочить. Почти. И нихуя не почти. О, что-то все отлебедились. Ой-ой-ой. Давай, никуда не залети. Во! Да не бойся, заходи. Она прям засадка. Да, Я потом хуй вылез. да вылезешь. Да не вылез. Да я тебя держу. Че, ноги сдавливают? Ай, говорит, потонул, блядь. Я водяной. Я водяной. Сейчас прикинь, резко. Чух! А в этом костюме хуй вылезешь, если в него вода набираться начнет. У тебя телефон хоть не с собой? Долбоеб, что ли? Ай, Пикассо, рай, чик-черик, чик-черик. Блядь, ну вот тут тоже. Че, сдавливает, да? Да уже все тут. Все кокушки сдавило. Все, Лех, на веревку, дальше сам. Да иди, заходи, не бойся, не ссы. Потом с Нивой меня дернешь. Ух ты, блядь. Дальше глубоко.
Ну пробуй, не ссы. Я 100 раз так делал.